Это очень пригодится армии США и армии в целом. Система активного отказа. АТС – это нелетальное оружие направленной энергии, разработанное военными США, предназначенное для отказа в зоне, охраны периметра и контроля толпы. Неофициально оружие также называют тепловым лучом, так как оно работает, нагревая поверхность целей, таких как кожа целевых людей. Raytheon в настоящее время продает версию этой технологии с уменьшенным радиусом действия. АТС был развернут в 2010 году с военными США в войне в Афганистане, но был отозван, не видя боевых действий. 20 августа 2010 года департамент шерифа Лос-Анджелеса объявил о своем намерении использовать эту технологию для заключенных в Центре содержания под стражей ПЧС в Лос-Анджелесе, заявив о своем намерении использовать ее в оперативной оценке в таких ситуациях, как прекращение боев с заключенными. АТС в настоящее время является только оружием, установленным на транспортном средстве, хотя морские пехотинцы и полиция США работают над переносными версиями. По состоянию на 2004 год, АТС был разработан при спонсорской поддержке программы «Создавая нелетальное оружие» с лабораторией ВВС в качестве ведущего агентства. Есть сообщение о том, что в России разрабатывается собственная версия системы активного отказа. АТС работает, направляя мощный луч с частотой 95 ГГц на цель, что соответствует длине волны 3,2 мм. Энергия миллиметровых волн АТС работает по тому же принципу, что и микроволновая печь, возбуждая молекулы воды и жира в коже и мгновенно нагревая их с помощью диэлектрического нагрева. Одно существенное отличие состоит в том, что микроволновая печь использует гораздо более низкую частоту и большую длину волны – 2,45 ГГц. Короткие миллиметровые волны, используемые в АТС, проникают только через верхние слои кожи, при этом большая часть энергии поглощается в пределах 0,4 мм, 1,64, тогда как микроволны проникают в ткани человека примерно в 17 мм, 0,67. Эффект отталкивания АТС у людей возникает при температуре чуть выше 44 градуса Цельсия. 111 градусов Фаренгейта, хотя ожоги первой степени происходят при температуре около 51 градуса Цельсия, 124 градуса Фаренгейта, а ожоги второй степени – при температуре около 58 градусов Цельсия, 136 градусов Фаренгейта. В ходе испытаний пузыри размером с горошину наблюдались менее чем в 0,1% случаев воздействия АТС, что указывает на то, что устройство вызвало ожоги второй степени. Вызванные радиационные ожоги похожи на микроволновые ожоги, но только на поверхности кожи из-за уменьшенного проникновения более коротких миллиметровых волн. Температура поверхности цели будет продолжать расти до тех пор, пока луч применяется, со скоростью, определяемой материалом цели и расстоянием от передатчика, а также частотой луча и уровнем мощности, установленным оператором. Большинство испытуемых достигли порога болевой чувствительности в течение 3 секунд, и ни один из них не мог выдержать более 5 секунд. Представитель исследовательской лаборатории ВВС описал свой опыт в качестве объекта тестирования системы. В течение первой миллисекунды казалось, что кожа прогревается. Затем она становилась теплее и теплее, и вы чувствовали, что она горит. Как только вы уходите от этого луча, ваша кожа возвращается в нормальное состояние и нет боли. Как и вся сфокусированная энергия, луч будет излучать всю материю в целевой области, включая все, что находится за ней или позади нее, которая не экранирована, без возможного различения между людьми, объектами или материалами. Любой, не способный покинуть целевую область, например, физически неполноценный, младенец, выведенный из строя, пойманный в ловушку и так далее, будет продолжать получать излучение до тех пор, пока оператор не выключит луч. Отражающие материалы, такие как алюминиевая фольга для приготовления пищи, должны отражать это излучение и могут использоваться для изготовления одежды, которая будет защищать от этого излучения. Многие человеческие тесты были проведены на более чем 700 добровольцах и в том числе более 10 тысяч облучений с помощью АТС. Консультативная группа по воздействию на человека штата Пенсильвания, ЭАП, пришла к выводу, что АТС является нелетальным оружием, которое имеет высокую вероятность эффективности при низкой вероятности получения травмы. Не оказывает существенного влияния на носителей контактных линз или других очков, включая очки ночного видения. Обычные аппликации,
такие как косметика, мало влияют на взаимодействие АЦ с кожей. Нет возрастных различий в ответ на воздействие АЦ. Не влияет на мужскую репродуктивную систему. Предел ущерба. Появление пузырей размером с горошину менее чем в 0,1% случаев. 6 из 10 тысяч случаев воздействия. В апреле 2007 года у одного летчика, проходившего тест на АЦ, была передозировка, он получил ожоги второй степени на обеих ногах и находился в больнице в течение 2 дней. В 1999 году произошла также одна лабораторная авария, которая привела к небольшому ожогу второй степени. Многие возможные долгосрочные эффекты были изучены, с выводом, что никаких долгосрочных эффектов, вероятно, при изученных уровнях воздействия нет. Тем не менее, передержка либо операторов, либо целей может привести к долгосрочному ущербу, включая рак. Согласно официальной военной оценке, длительное воздействие луча может привести к более серьезному повреждению, особенно чувствительных тканей, таких как ткани глаз. 2 человека получили ожоги второй степени после воздействия устройства. Кроме того, некоторые утверждают, что субъекты с пирсингом, украшениями или татуировками могут получить серьезные повреждения кожи. Татуированные люди могут заболеть из-за большого количества токсичных веществ, выделяющихся из нагретого, расплавленного татуировочного пигмента. Организации были обеспокоены тем, что оружие, действующим принципом которого является причинение боли, хотя и не смертельное, может быть полезным для таких целей, как пытки, поскольку оно не оставляет никаких доказательств применения, но, несомненно, обладает способностью причинять ужасную боль. Согласно Уирет-магазине, система активного отказа была отклонена для выставления в Ираке из-за опасений Пентагона, что это будет рассматриваться как инструмент пыток. Тихий страж, подрядчик по обороне Raytheon, разработал уменьшенную версию АЦ. Silent Guardian. Эта урезанная модель в основном продается для использования правоохранительными органами, военными и другими поставщиками услуг безопасности. Система работает и управляется с помощью джойстика и прицельного экрана. Устройство может использоваться для целей на расстоянии более 250 метров, 820 футов, а мощность луча составляет 30 киловатт. В 2014 году тюрьма округа Лос-Анджелес установила устройство меньшего размера под названием Assault Intervention 9 на потолке центра задержания ПЧС. Майкл Хенлон, который вызвался испытать его воздействие, описал это как немного похоже на прикосновение к раскаленной проволоке, но нет тепла, только ощущение тепла. Raytheon говорит, что боль исчезает сразу после удаления луча. Тем не менее, Хенлон сообщил, что палец, которым он подвергался, покалывал несколько часов спустя.